Мой доклад касается того, как реагирует правительство на шок, произведенный пандемией в 2020 году. Alors, le contexte général a été marqué par plusieurs éléments. Общий контекст был ознаменован целым рядом элементов. Les conséquences de l'épidémie de la COVID-19 ont constitué un choc majeur pour l'ensemble des économies développées et des économies en développement. И последствия эпидемии COVID-19 произвели сильнейший шок на все развитые экономики, экономики развитых стран и развивающихся экономики. Ce choc, survenu dans un temps relativement court, aboutit même à relativiser l'effondrement de 2008-2010 dans ce qui fut qualifié de crise des subprimes. Этот шок произошедший в относительно короткий промежуток времени, заставляет нас иначе посмотреть на кризис 2008-2010 годов, который называется Crisis of Subprimes. Et pourtant, cette dernière crise avait sérieusement secoué l'économie mondiale et elle avait contraint la plupart des gouvernements à prendre des mesures de soutien de l'activité économique qui avaient été considérées comme exceptionnelles à l'époque. Однако он тогда серьезно встряхнул мировую экономику и заставил большинство правительств принять меры поддержки экономической деятельности, которые тогда посчитали исключительными. Alors, les gouvernements ont réagi à l'émergence d'une situation de crise et ont fait l'hypothèse qu'ils réagissent d'autant plus que l'ampleur de la crise est importante pour des raisons économiques, mais aussi politiques. И тогда правительства прореагировали на кризис, и это заставило их принять меры поддержки экономической деятельности. Тогда эти условия посчитали исключительными. La pandémie du Covid-19 a bien constitué par ses conséquences économiques une crise majeure. La propagation du virus et en particulier les mesures de confinement ont provoqué un choc important via l'offre et la demande. Пандемия своими экономическими последствиями создала глубочайший кризис, и меры, принятые для того, чтобы ограничить распространение вируса, и в частности меры по закрытию границ и замыканию в определенном пространстве, создали сильнейшую рецессию через спрос и предложение, которые приняли огромные размеры и эквивалентов которым нет, мы не видели в современной истории. Alors, il s'agit à la fois d'un choc d'offre par l'interruption de certaines productions, mais aussi d'un choc de demande par le fait que les ménages n'ont pas pu consommer normalement dans les périodes de confinement. Речь шла как о кризисе в сфере предложения через прервание, через остановку некоторых производств и через кризис спроса, поскольку домохозяйства не смогли потреблять, как они обычно потребляют. Alors, ces chocs ont justifié des réponses plus ou moins importantes de la part des gouvernements qui ont mis en place des politiques budgétaires plus ou moins expansives et aussi des actions de la part des banques centrales sous la forme de mesures exceptionnelles
concernant la liquidité des banques et celle des États. Эти кризисы оправдали те ответы, ту реакцию, которую дали правительства. Они начали проводить более или менее экспансивную бюджетную политику и принимать эти кризисы повлекли за собой действия со стороны центробанков в форме исключительных мер, касающихся ликвидности банков, но также и государств. Следующий. Alors, l'évaluation de cette réaction est une question importante pour deux raisons. Tout d'abord, parce qu'elle éclaire le poids résiduel des idéologies et des pratiques en matière de politique budgétaire et d'action des banques centrales. Оценка этой ситуации очень важна. Оценка тех ответов, которые давали правительства. С одной стороны, мы видим остаточный вес, остаточную значимость идеологии и практики в области бюджетной политики и в области действий центральных банков. Mais cela permet aussi de comprendre comment, face à un événement inattendu, les responsables réagissent et jusqu'à quel point ils restent, si ce n'est prisonniers, du moins influencés par l'idéologie et les conceptions du passé. Это позволяет также понять, как в обстановке появления неожиданного события руководители реагируют и до какой степени они остаются, по крайней мере, под влиянием этой идеологии и концепций прошлого. А может быть, остаются именно в плену этих идеологий и концепций. Alors, une première manière de faire cette évaluation est tout simplement de regarder le niveau général de soutien à l'économie, à la fois du point de vue du budget et du point de vue des liquidités, en pourcentage du PIB. Здесь первый подход посмотреть на проблему – это глобальный уровень экономической поддержки со стороны бюджета и ликвидности. Et on voit que les trois pays qui ont le plus soutenu leur économie sont le Japon, l'Italie et l'Allemagne. И мы видим, что среди всех стран, которые больше всего поддерживали свою экономику, это Япония, Италия и Германия. Et que la Russie se situe à un niveau de soutien à l'économie qui est resté plutôt très faible. А вот Россия остается с точки зрения поддержки своей экономики на довольно низком уровне. Alors, maintenant la méthodologie de comparaison. Теперь, что касается методологии проведения сравнений. Alors, tout d'abord, on a constitué une base de 25 pays à partir des données du Fonds monétaire international qui permet d'avoir certaines garanties de robustesse. Прежде всего, мы создали базу данных по 25 странам на основе данных МВФ, по которым эти данные мы рассматриваем как достаточно крепкими, сильными данными. Ensuite, on a isolé 4 données. Tout d'abord, l'évolution du PIB en 2020, marquée par une chute plus ou moins forte suivant les pays concernés. Le montant des aides budgétaires. Pardon, allez-y.
Дальше мы выделили 4 группы данных. Прежде всего, изменение ВВП на 2020 год, когда произошло некоторое его падение в соответствующих странах. Le montant des aides budgétaires en pourcentage du PIB, le montant des aides discrétionnaires en liquidité, toujours en pourcentage du PIB, et bien entendu la somme des deux précédentes données. И второй параметр – это сумма бюджетной помощи в процентах к ВВП. Третий параметр – сумма так называемой дискреционной, то есть по усмотрению помощи в ликвидности в процентах к ВВП. И последний – сумма этих второго и третьего параметров. Bon. Vous voyez sur ce tableau un petit peu comment toutes ces données sont réunies. И мы видим на этой таблице, как объединены все эти данные. On voit en particulier que l'Espagne a été, sur les 25 pays, le plus touché par la crise. Мы видим, что из 25 стран больше всего кризисом затронута Испания. Que ce sont les États-Unis qui, pour les mesures budgétaires, sont en tête avec 16,7%. Мы видим, что Соединенные Штаты занимают лидирующее положение, что касается бюджетной помощи, с их 16,6%. Mais que pour les mesures monétaires, les mesures d'aide en liquidité, c'est le Japon qui a le plus soutenu avec plus 28% du PIB. И мы видим, что касается помощи в ликвидности, здесь лидирует Япония с ее 28% от ВВП. Alors, quelles sont les hypothèses que l'on a faites? На каких мы основывались в гипотезах? Tout d'abord, on se le montant des aides et le résultat de l'évolution du PIB affecté d'un coefficient représentant la disponibilité plus ou moins importante des gouvernements et des banques centrales. Прежде всего, мы исходили из того, что сумма помощи является результатом изменения ВВП и с применением коэффициента, который отражает готовность, ту или иную готовность правительств и центральных банков реагировать на такие изменения ВВП. Alors, cette fonction de réaction, elle peut être calculée soit dans une hypothèse linéaire, soit dans une hypothèse exponentielle qui suppose que plus le choc a été important et plus la réaction des autorités elle a été aussi dans une mesure non proportionnelle. Второе – это функция. Функция или зависимость подсчитывается либо на основе гипотезы, линейной гипотезы, которая называется H1, и либо взята вторая гипотеза, экспоненциальная гипотеза, которая называется H2. Alors, on voit là que le sens de ces deux hypothèses, qu'on va appeler H1 et H2, est un petit peu différent dans le sens où la première hypothèse suppose une réaction d'aide proportionnelle et la deuxième, une réaction non proportionnelle.
И мы видим, что эти две гипотезы предполагают разную реакцию со стороны правительств. Первая гипотеза H1, она предполагает прямо пропорциональную реакцию на изменения какие-то, а гипотеза H2 предполагает не прямо пропорциональную реакцию. Alors, on va recalculer cette relation pour les trois données disponibles, l'aide budgétaire, l'aide en liquidité et les aides totales, et on va en extraire une tendance par rapport, à partir de laquelle on va calculer quelle aurait été la valeur théorique de l'aide qu'il y aurait dû avoir. Таким образом, мы будем производить подсчеты на основе этих двух гипотез и учитывая виды помощи, то есть бюджетная помощь, второе – помощь в ликвидности и третья позиция – помощь совместная в целом и та, и другая. И на основе этих данных мы выведем теоретическую величину, которая будет показывать тенденцию или тренд. Alors, avec cette valeur théorique, on va recalculer la différence entre la valeur réelle et la valeur théorique et on comparera à ce moment-là le résultat de cette différence pour estimer quels sont les pays qui ont bien réagi quand la différence elle est positive et les pays qui ont mal réagi quand cette différence est négative. Дальше, значит, мы вывели таким образом теоретическую величину и посмотрим реальную величину и их сравним. Сравним результаты. А результатом у нас будет отклонение. То есть мы выведем такую величину, которая будет идти в плюс, положительное отклонение от теоретической величины или отрицательное отклонение от теоретической величины. Alors, les six graphiques qui vont suivre montrent effectivement cela. Ce premier graphique dit 1H1 montre la relation pour les aides budgétaires, la relation linéaire. А дальше 6 графиков, которые последуют, они как раз и будут показывать, во-первых, эти гипотезы, и дальше вот эти параметры, которые мы взяли. Вот, например, график 1, H1 показывает бюджетную помощь. Alors, je signale que le petit losange bleu représente la position de la France, le petit losange rouge représente la situation de la Russie. Вы видите ромбик синенький, это ситуация Франции, а красненький ромбик ниже намного, это ситуация в России. Значит, здесь это линейное отношение, прямо пропорциональная зависимость. Donc ça, c'est l'hypothèse H2 qui apparaît un petit peu meilleure en termes de degré de corrélation que l'hypothèse H1. Это график, основанный на гипотезе H2. Здесь ситуация несколько лучше, чем по сравнению с первым графиком. On passe à l'hypothèse 2H1 qui concerne les mesures de liquidité. Теперь мы переходим к графику 2H1. Этот график отражает меры помощи в ликвидности. L'hypothèse 2H2, le graphique 2H2 qui regarde là avec l'hypothèse exponentielle.
Здесь мы видим график 2H2. Он основан на экспоненциальной гипотезе. Et l'hypothèse, enfin le graphique 3H1 qui nous redonne l'ensemble des aides budgétaires et monétaires. А график 3H1 показывает все помощи вместе. Et le graphique 3H2, même chose, cette fois-ci, pour l'hypothèse exponentielle. График 3H2 опять-таки показывает все три, показывает виды помощи вместе, но только по экспоненте. Alors, les résultats sont les suivants. Результаты следующие. Dans le cadre de l'hypothèse H1, pour les aides budgétaires, seuls 9 pays se retrouvent au-dessus de la tendance, dont 3 très largement, Australie, États-Unis, Japon. Ces derniers pays ont à l'évidence réagi très vigoureusement aux conséquences économiques de la pandémie. Ils sont suivis par un groupe de 3 pays dont les écarts à la tendance est un petit peu plus faible. Так, результаты. На основе гипотезы H1 сделаны следующие выводы. Что касается бюджетных видов помощи, только 9 стран, то есть 36%, не переносите, пожалуйста, оказались на вершине данной тенденции. Из них 3 страны намного опережают других. У них это отклонение от теоретической величины составляет более 100%. Это Австралия, США и Япония. Эти страны, по всей видимости, реагировали очень сильно на экономические последствия пандемии. За этими 3 странами идет еще одна группа из 3 стран. Их отклонение от тенденции в рамках, что касается бюджетной помощи, находится в пределах от 90 до 45%. Это Канада, Великобритания и Германия. Alors, voilà le classement par rapport à l'hypothèse H1. On voit que la Russie a plutôt moins aidé en liquidité qu'elle n'a aidé en budget, se retrouve à un niveau assez faible. Это график показывает гипотезу H1, и мы видим, как располагаются страны. Россия занимает довольно низкое положение, что касается помощи в ликвидности. Inversement, la France a plus aidé en liquidité qu'en budget, mais elle se retrouve à une place qui est très moyenne, qui est la 10e place. Что касается Франции, она больше помогала в ликвидности, чем оказывала бюджетную помощь, как мы видим, оранжевым показано. А вот если взять эти помощи вместе, то она занимает промежуточное положение 10%. Alors, si on regarde le résultat final, on se rend compte que bien sûr, ce sont plutôt des pays occidentaux qui occupent le haut du tableau, mais qu'il y a 3 pays asiatiques qui sont devant la France, le Japon, la Corée du Sud et la Chine. Если мы посмотрим в целом на этот график, то мы увидим, что верхние позиции занимают скорее страны Западной Европы. Но в то же время здесь есть и азиатские страны. Япония, Южная Корея и Китай. Alors, avec l'hypothèse H2, les résultats de la France se dégradent un petit peu.
Что касается гипотезы H2, результаты Франции здесь немножко хуже, чем по гипотезе H1. Elle se retrouve pour les aides globales au 13e rang et non plus au 10e. Франция уже не 10-е место занимает по помощи в целом, а 13-е место. Par contre, la Russie progresse d'un rang, elle est désormais au 22e rang. В то же время Россия немножко здесь лучше выглядит и занимает 22-е место. Avec l'hypothèse H2, la situation des pays asiatiques devient même encore plus nettement évidente. Le Japon, la Corée du Sud et la Chine semblent progresser. И опять-таки по этой гипотезе H2 и азиатские страны совершенно очевидно занимают лидирующие позиции. Япония, Южная Корея и Китай. Alors, si on regarde maintenant comment se répartissent, dans le cadre de l'hypothèse H2, les aides budgétaires et les aides à la liquidité, on voit qu'il y a 4 groupes de pays. Значит, мы основываемся на гипотезе H2. Мы на этом графике можем посмотреть, как распределяются страны по оказанию бюджетной помощи и помощи в ликвидности. Прежде всего выделяются 4 группы. Alors, on a tout d'abord les pays qui ont fait à la fois un effort budgétaire important et un effort de liquidité important. Мы прежде всего здесь отмечаем страны, которые сделали большие усилия по бюджетному помощи, и также страны, сделавшие большие усилия по помощи в ликвидности. Il y a 7 pays dans cette catégorie: le Japon, l'Allemagne, l'Irlande, le Royaume-Uni, la Suède, la Belgique et la Chine. 7 стран мы здесь выделяем: Японию, Германию, Ирландию, Великобританию, Швецию, Бельгию и Китай. Alors, c'est intéressant parce que on voit 2 des économies les plus développées du monde, le Japon et l'Allemagne, être dans cette catégorie. И интересно отметить, что страны с наиболее развитой экономикой, Япония и Германия, именно оказались в этой категории. Речь идет о большой бюджетной помощи. Après, on voit les pays dont l'effort budgétaire a été faible, mais dont l'action de la Banque centrale ou l'aide en liquidité a été forte. Дальше мы смотрим страны, которые бюджетные усилия сделали небольшие, но их центробанки оказали большую помощь в ликвидности. Ce sont donc des pays où la faiblesse de l'action budgétaire a pu être compensée par l'importance de l'action de la Banque centrale. Здесь можно сказать, что небольшой уровень бюджетной помощи был компенсирован как бы большим уровнем помощи в ликвидности. Alors, ce qui est intéressant, c'est qu'on retrouve dedans des pays dont soit le déficit budgétaire initial était très lourd, soit des pays qui sont dans des politiques relativement restrictives du point de vue budgétaire. Autrement dit, la Corée du Sud, l'Italie, la France, la Finlande, les Pays-Bas et la Slovénie. Что здесь интересно отметить, что здесь мы видим страны, которые испытывали бюджетный дефицит большой или имели некоторые ограничения в бюджетной политике. Во всяком случае, мы среди этих стран видим Южную Корею, Францию, Финляндию и Словению. Après, nous avons un groupe de 5 pays où l'action budgétaire a été bien plus importante
que l'action de la Banque centrale. Далее мы видим еще одну группу из 5 стран, у которых бюджетная помощь, l'action budgétaire était plus faible. Non, plus importante que l'action de la Banque Plus centrale. important. Бюджетная помощь была больше, чем помощь со стороны центробанков. Et là, de manière intéressante, on trouve les États-Unis, ce qui n'était pas évident. И здесь очень интересно, что мы видим Соединенные Штаты, а это совсем не было очевидно. Mais aussi le Canada, l'Australie et 2 pays européens, l'Autriche et la Grèce. Но также мы видим Австралию, Канаду, а также 2 европейские страны, Австрию и Грецию. Et puis, nous avons les pays dont l'effort budgétaire a été faible et l'effort des banques centrales a été faible. Значит, и далее мы видим страны, где и бюджетные усилия были небольшими, и усилия со стороны центробанков были небольшими. Ce sont les pays qui ont proportionnellement le moins soutenu leur économie. С пропорциональной точки зрения, это страны, которые меньше всего поддержали свою экономику. Et là encore, ce sont des résultats assez intéressants parce qu'on trouve un pays qui a été pourtant terriblement touché par la crise, comme l'Espagne. И эти цифры очень интересные, потому что здесь мы видим страну, которая была страшно задета кризисом. Это Испания. Mais aussi un pays qui a été très peu touché par la crise, et là c'est plus normal, comme le Vietnam. Но также среди них мы видим страну, которая, наоборот, очень мало была затронута кризисом. Это Вьетнам. Et puis, on trouve dans ce groupe la Russie, mais aussi l'Indonésie et l'Inde. И в то же время в этой же группе мы видим Россию, но также Индонезию и Индию. Alors, on voit que pour les écarts au train pour l'aide à la liquidité, on trouve des pays dont l'écart au train est supérieur à 100%, c'est, comme je l'ai dit, le Japon, la Corée du Sud, l'Allemagne et l'Italie. Значит, в отношении отклонений от теоретической величины, что касается помощи в ликвидности, мы здесь также видим группу из 4 стран, как я уже говорил. Их отклонение от тренда составляет более 100%. Это Япония, Южная Корея, Германия и Италия. Et si on regarde maintenant les pays qui ont le moins aidé leurs économies, on trouve donc des pays qui ont agi par choix idéologique ou politique, comme l'Autriche, la Slovaquie et la Russie. А если мы теперь посмотрим на страны, которые меньше всего помогали своим экономикам, то мы найдем такие страны, которые действовали либо потому, что таков был их идеологический или политический выбор. Это Австрия, Словакия и Россия. Mais on trouve aussi des pays dont les moyens sont très limités, comme l'Inde et l'Indonésie. Но также мы видим здесь и страны, средства у которых очень сильно ограничены. Это Индия и Индонезия. On trouve aussi des pays qui ont été plutôt moins touchés par la crise. Le cas du Vietnam est évident. C'est aussi un petit peu le cas de l'Indonésie et le cas de la Russie. В то же время мы видим среди страны, которые были меньше затронуты кризисом. Это Вьетнам, это Индонезия и это также Россия. Alors, cela peut s'expliquer
aussi parce que leurs gouvernements respectifs se sont trouvés confrontés à une moindre injonction à soutenir leurs économies. Это можно объяснить тем, что их соответствующие правительства столкнулись с меньшей необходимостью поддерживать их экономику. Mais on remarquera que cela ne s'applique pas pour l'Inde, ni pour la Slovaquie, ni évidemment pour l'Espagne. Et là, on peut avancer une hypothèse. Но в то же время мы можем сказать, что это неприменимо ни к Индии, ни к Словакии, ни к Испании. И на этой основе мы можем предположить, что pour des pays comme l'Espagne ou le Portugal, pays où les conséquences de la crise de la dette et de la crise de l'euro ne sont pas encore surmontées, eh bien, on peut penser que ces pays ont réagi plus faiblement à la récession et n'ont pas souhaité ou n'ont pas pu utiliser les moyens mis à la disposition des gouvernements par la Banque centrale européenne. Что касается Испании, например, или Португалии, это такие страны, где кризис задолженности и кризис евро еще не преодолены, и поэтому они реагировали более слабо на рецессию. И они не хотели или просто не смогли использовать средства, которые предоставлялись правительством ЕЦБ. De ce point de vue-là, que la zone euro, au lieu d'être un facteur d'homogénéité dans la réaction face à la crise, a plutôt été un facteur de divergence et de différence en son sein. И с этой точки зрения зона евро, вместо того, чтобы быть фактором однородных действий, фактором объединения, наоборот, углубила противоречия именно с этой точки зрения между государствами. Je vous remercie. Спасибо за ваше внимание. Жак, вы нам показали, насколько различно развивалась кризисная ситуация в различных странах мира. Jacques, vous nous avez montré à quel point était différente la situation dans différents pays du monde. Как вы считаете, какие факторы предопределяют эту разницу? Qu'en pensez-vous? Quels sont les facteurs qui prédéterminent toutes ces différences? Когда работают структурные факторы, когда работают институциональные факторы, а когда работают факторы, связанные, допустим, с недоверием к политике правительства или с взаимным недоверием между правительством, населением и бизнесом? Спасибо. Quand y a-t-il des facteurs institutionnels, structurels, ou quand c'est la méfiance qui agit, méfiance envers la politique du gouvernement ou méfiance entre le business et le gouvernement, etc. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Dima. Je voudrais dire d'abord que le travail que j'ai fait regarde le volume d'aide et non pas l'effet de l'aide. Дело в том, что в работе, которую я сделал, рассматривается объем помощи, а не последствия этой помощи. Alors, sur le volume de l'aide, on peut déjà dire deux choses. По отношению к объему помощи можно уже сейчас представить две вещи. Tout d'abord, il y a clairement des pays qui ont été limités par des contraintes de situation telles qu'elles existaient avant la Covid,
par exemple l'Italie, la Grèce, l'Espagne, dans le cas européen, et des pays qui ont été limités dans leur réponse pour des raisons idéologiques. Прежде всего, надо сказать, что здесь есть страны, которые были ограничены в своих действиях той ситуации, которая у них была до ковида. Это Испания, Греция и Италия, да? И были еще страны, которые ограничены были в своих действиях по идеологическим соображениям. Le deuxième point, c'est qu'effectivement, il y a des différences dans les structures institutionnelles qui sont importantes. Второй момент, это заключается в том, что действительно имеются различия между странами в их институциональных структурах. Alors, pour la zone euro, il est clair que la Banque centrale européenne a réagi de manière globale et n'a pas ajusté son aide à la situation des différents pays. Например, что касается зоны евро, совершенно ясно, что ЕЦБ действовал именно глобально и не пытался выравнивать свои действия по отношению к конкретной ситуации в каждой конкретной стране. Et de ce point de vue-là, on peut faire l'hypothèse que la politique de la Banque centrale européenne a été peut-être mieux ajustée à la situation de pays comme l'Allemagne ou les Pays-Bas qu'à ceux des pays d'Europe du Sud. И вот исходя из этого, можно сделать вывод, что ЕЦБ лучше приспосабливал свои действия к таким странам, как Германия и Нидерланды, а не к таким странам, как страны Южной Европы. Après, des pays qui sont beaucoup plus unitaires, comme par exemple le Japon, la Grande-Bretagne, voire la Corée, ont des stratégies qui me semblent plus efficaces parce qu'eux ont un contrôle plus étroit sur leur banque centrale. Дальше мы можем говорить о таких как бы одиночных странах, как Япония, Великобритания и Корея, в которых действия были намного более эффективными и яркими, и это было связано с действиями их конкретных центральных банков. Il y a aussi un problème de statistiques que je dois signaler. Но есть еще здесь и проблема статистических данных, о которых я должен сказать. Les données du Fonds monétaire international comptent uniquement le soutien du gouvernement central dans le cas de la Chine. В данных МВФ используются статистические данные Центрального банка, например, в Китае. Alors, j'ai parlé à plusieurs des statisticiens, enfin, j'ai parlé via le courrier électronique, hein, mais j'ai eu des entretiens avec plusieurs des statisticiens du Fonds monétaire international et ils me disent tous qu'ils ne sont pas en mesure d'évaluer le niveau d'aide par les autorités régionales en Chine. Например, я разговаривала со многими специалистами по статистике, в частности в МВФ, и они говорят, что они не могут оценить уровень помощи на региональном уровне в Китае. Si on fait l'hypothèse que ce soutien au niveau régional
a été non nul, a même été relativement important. Cela aurait tendance à faire remonter la place de la Chine dans le classement, probablement de la 9e ou de la 10e place où elle se trouve actuellement, vers la 5e ou la 6e. Если бы мы исходили из предположения, что мы учитываем вот эти региональные статистические данные Китая, тогда с 9-10 места в наших таблицах Китай перейдет, может быть, на 5-е место. Donc, tout ça pour dire que mon travail est un peu frustre, je suis le premier à le reconnaître, permet au moins de poser une méthodologie d'aide, disons une méthodologie d'évaluation de l'aide, méthodologie qu'il faudrait par la suite raffiner et peut-être introduire d'autres facteurs comme les facteurs institutionnels. Ну, я должен сказать, что это фактически первая работа. Здесь разработана методология дачи оценки объема помощи. И вполне возможно, что в дальнейшем следует ввести другие параметры, ну, например, факторы институционального характера. Если я не ошибаюсь, Элен поднимала руку. Элен, рад вас видеть. Пожалуйста, слово вам. Hélène, je vous ai vu lever la main. Hélène, je suis heureux de vous revoir. Merci Boris. Juste une petite remarque pour apporter une perspective, peut-être ajouter une perspective à l'analyse de Jacques. Il me semble que si on se réfère à l'étude de la viabilité, Значит, спасибо, Борис. Я хотела сделать маленькое замечание, что касается перспективы дальнейшего развития по отношению к анализу, который сделал Жак. Что касается жизнеспособности. C'est l'importance de la réaction prise à temps. Жизнеспособность определяется или определяет серьезность реакции, если эта реакция, если эта мера принимается вовремя. Et il me semble qu'on pourrait imaginer des mesures, au moins comparatives, pour voir quand est-ce que certaines décisions, certaines aides ont été prises à temps ou d'autres à contre-temps. Значит, и в этом смысле мы можем посмотреть на меры, которые принимаются, какие меры принимаются вовремя, а какие меры принимаются не вовремя, и их сравнить. Ça serait un moyen d'enrichir la méthodologie. И тем самым мы обогатим методы исследования. Merci. Спасибо. Спасибо, Элен. У нас еще есть несколько минут.